1 Коринфянам 2 глава, 7 по 12 стихи. Буду говорить о молитвах на иных языках. И если вы еще не молитесь на иных языках, то это вам будет как ущемление какого-то рода. Но вы можете это получить, это не тяжело. Можно запросто получить крещение Духом Святым. Мы помолимся о вас. Я хочу говорить сегодня о роли молитвы на иных языках в исполнении своего призвания. О роли Духа Святого в исполнении своего призвания. Это непосредственно связано, друзья. Непосредственно, очень плотно связано ваша жизнь, ваше призвание в жизнь и дар Божий, который Он дал нам, чтобы мы молились, чтобы моление на иных языках. Будем читать 7 стиха 2 главы 1 Коринфянам по 12 стихи. Или давайте так, 6 стиха будем читать. Мудрость же мы проповедуем между совершенными. Скажите мудрость. Как через мудрость завоевать свой мир. Как мудростью завоевать свой мир. Поэтому мудрость мы проповедуем нам специально верующим. Мы не проповедуем его между несовершенными. Мудрость же мы проповедуем между совершенными. Но мудрость не века этого и не властей века этого приходящих. Но проповедуем премудрость Божию. Обратите внимание, проповедуем премудрость Божию, тайную, сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков в славе нашей. Проповедуем мудрость мы проповедуем между совершенными. Мудрость, которую мы проповедуем, она какая? Тайная. Проповедуем тайную мудрость, сокровенную мудрость, которую предназначил Бог прежде веков нашей славы. Есть нечто, какая-то мудрость, некая мудрость, которую Господь уже уготовил для вас. Мудрость, которую Он уготовил, чтобы она прославила вас. Мудрость, которую Он уготовил специально, чтобы эта мудрость возвеличила вас в жизнь. Мудрость, которую Господь уготовил для искупленных. Потому что Бог знает, что только мудростью царствуют цари. И Он знает, что Он нас поставил кем? Царями на земле. Он поставил нас царями, и поэтому уготовил нам премудрость Божию, свою премудрость, чтобы эта премудрость могла помочь нам состояться, царствовать, чтобы наша жизнь соответствовала тем призваниям, той должности, которую Бог поручил и доверил нам. Он призвал нас царями на земле, в своем бизнесе царствовать, быть головой, а не быть хвостом, быть самыми лучшими спортсменами, быть самыми лучшими в учебе, быть самыми лучшими в медицине, в науке, быть самыми лучшими научными работниками в социальной сфере жизни, в воспитании детей, в семейных вопросах, в восстановлении жизни людей, в восстановлении душевных вопросах, в вопросах здоровья, в вопросах духа, в вопросах Евангелия. Он, какое бы направление не призвал вас, какое бы направление вас не призвал, какой бы жизнь, какой бы дар Он вам не дал, какой бы талант Он не вложил в вас, это есть Его мудрость. Вот этот талант тоже есть Божья мудрость, через который вы должны прославиться. Это все закрыто в нас. Мудрость Его закрыта во Христе Иисусе вообще. Божья мудрость — это Христос Иисус. И Христос Иисус в нас. Он пришел в нас, но нам надо уметь раскрывать эту мудрость, потому что она тайная. 7 стих. Проповедуем премудрость Божию, тайная. Подчеркните слово тайная. Тайную. Проповедуем премудрость тайную. Сокровенную, сокрытую мудрость. Тайная мудрость, сокрытая мудрость, которую предназначил Бог прежде веков в славе нашей. Для чего эта мудрость закрыта была? Для чего эта мудрость была тайная, спрятана Богом? Чтобы она могла открыться нам в этот день. Чтобы церковь Божья не была позором. Чтобы церковь Божья не была попрошайкой в обществе. Чтобы церковь Божья не была второсортные люди в обществе. Она была закрыта. Чтобы мир не имел доступ к этой мудрости. Чтобы мир не знал, как. Все то, что мы знаем сегодня. Бог закрыл ради нас.
Nasze slawy, żeby proslawić nas jak ciele Chrysta, żeby proslawić nas jak cerkow agensa, żeby jawić krasotу Божью в нас. Мы проповедуем. Вот это Бог дал нам проповедовать. И поэтому она и не была явлена все время, но она предназначена к последнему времени. В это последнее время, друзья, сокрытая мудрость становится известной нам. Сокрытая мудрость становится достоянием нашим, друзья. И поэтому он говорит, мы теперь проповедуем эту мудрость. Не для века мира сего, не для людей мира сего, нет. Мы эту мудрость проповедуем только между совершенными людьми. Совершенные – это люди, которые знают Христа, которые знают Бога, которые живут с Ним. Мы проповедуем эту проповедь только между совершенными. И эта мудрость была сокрыта, чтобы теперь была проповедована и явлена к нашей славе. Живешь ли ты во славе или нет? Многие из нас, мы еще даже не знаем, что такое слава в жизни. Мы еще не знаем, что такое славу вообще. Мы даже еще не пробовали, что такое вообще жизнь. Тем более, чтобы достаточно, тем более, чтобы прославиться. Но Божий план, Божья программа для нас, это чтобы мы жили во славе. Божий план, Божья программа для нас, чтобы мы были одеты и обдеты Богом со всех сторон духовной жизни, чтобы мы были во славе, материальной жизни, чтобы мы были во славе, душевной жизни, чтобы путем мудрости, путем Божьей мудрости, чтобы мы могли быть украшены, потому что мы знаем, мы видим, как Бог видит, мы строим свою жизнь, как Бог строил бы, мы строим свой бизнес так, как Бог бы строил, мы строим свою семью так, как Бог бы построил, мы строим себя так, как Бог бы построил, и поэтому у нас классная жизнь, это слава, мудрость Божья должна привести нам к славе. Поэтому я призываю вас, чтобы вы бунтовали против вашей несостоятельности, чтобы вы бунтовали против вашей нормальной жизни, против вашей средней жизни, против вашей жизни неплохое. Бог приготовил вам не нормальную жизнь, не жизнь неплохую, не жизнь среднюю, но жизнь во славе, великолепную жизнь, сокровенную жизнь, жизнь царская. Потому что он говорит всех народов, Откровение 5 глава 10 стих, он вызвал их из всех народов, искупил их своей кровью, что и поставил их царями, чтобы они царствовали в мире. Вы царствуете или нет? Бунтуйте против своего несостоятельности. Бог призвал, искупил, омыл вас, очистил вас, заплатил цену, чтобы вы могли состояться. Он запрятал у вас эту мудрость. Он вошел в вас жить, чтобы вы могли постигать разумение, постигать знание, постигать мудрость и царствовать на этой планете. Не завидовать кому-то, не аплодировать чужому успеху, не быть спектаклем чужого успеха, но творить свой успех. Мы проповедуем мудрость. Мы проповедуем мудрость. Мудрость же мы проповедуем. Мы проповедуем премудрость Божию между совершенными. Между совершенными. Мудрость это необыкновенная мудрость. Это сокровенная. Это тайная мудрость. Поэтому, если после этого семинара вы не подниметесь, вы не решите и не начнете что-то конкретно и притом радикально делать со своей жизнью, можно себя похоронить. Можно попрощаться с жизнью. Вам надо, потому что то, что вы получили, ни один человек не может говорить, что он все это получил в миру. Сокровенную мудрость дается вам. Тайная премудрость дается вам. Если это вас не подтолкнет, чтобы бегом бежать, так запишите к Богу на прием, что не порой домой. Я не состоюсь. При этом он вас и не примет. Потому что он скажет, что вы сделали моим словом бездейственным. Ты сделаешь моим словом бесполезным. Куда еще ты ко мне идешь? Куда еще ты ко мне идешь? Он тебя прогонит вообще-то. Небо тебя не примет, не состоявшимся. Потому что ты должен исполнить свое призвание. Он заложил это призвание в тебе, не чтобы она была потеряна, но чтобы она была выпущена в мир. Человек, который запрятал свой талант в почве, не использовал, когда он пришел к Богу, Бог его отправил. Вы знаете куда? Подальше в ад. Темницу его отправил. Там, где будет срежение зубов. И там, где будут неверные. Так что у нас нету шанса. Другого выхода просто нет. Другого выхода, как состояться, как царство, просто нет все. 8 стих. Которой никто из властей века этого не познал. Ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. Потому что они его распяли, мы его приняли теперь. То Иисус бы был только в славе.
они его распяли, тем самым дают нам возможность принять его. И теперь мы можем царствовать и быть во славе, как и он. Потому что тем, что его убили, поэтому он мог прийти в нам сердце. 9 стих. Но, как написано, не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. Я всю жизнь думал, что тут речь идет о загробной жизни, что на небе приготовил нам Бог. Оказывается, я вам сейчас докажу, что это не только на небе. Прежде всего, речь идет здесь об этом. Потому что если бы это не казалось земле, Бог бы не сказал, мы проповедуем премудрость эту вам сейчас, потому что тут это вам будет полезно. В общем деле. То, что Господь приготовит для вас, для всех, действительно, никто не видел, ни глаз не видел, и не приходило на ухо. Чтобы вы знали, ваша судьба, ваше призвание, Бог приготовил что-то для тебя специально, для меня специально, который только Бог знает, что Он меня приготовил. Я не знаю, что Он вам приготовил. И вы тоже не знаете, но есть способ, как знать. Вы должны это раскрыть. Вы должны мудрость Божью это постичь. И мудрость Божьей вы должны состоять в этом уникальном призвании для вас. Вот о чем речь идет здесь. Что то, что вам уготовлено для каждого из нас индивидуально, путем мудрости Божьей закрыто для нас, для вас закрыто что-то. Ятана комната Богом приготовлена для вас. Какая-то ятана комната закрыта для вас. Но вы должны раскрыть его сами. Это ключ к этой комнате заложен у вас. Эта комната ятана, она внутри вас. Мудростью вы раскрываетесь, мудростью вы наслаждаетесь имением его. Вот о чем речь. Ваша ятаную комнату никто еще не видел. Вот о чем речь. Не приходило, ни глаз не видел, не пришло на ухо. То, что Господь приготовил для любящих его, для нас. Вы приняли его или нет? У вас есть судьба. И вам надо это открыть. И этими средствами, этими сокровищами, этими богатствами царствовать на земле. Как написано, не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. Каждого индивидуума. Очень часто мы можем считать это место Писания и думал, загально, общее, любя его, как-то абстрактно. Нет, это о тебе речь идет. Не пришло на ухо, чтобы тебя образовало. Это твоя ответственность перед Богом. Только тебе Бог доверяет этот ключ. Это твоя ответственность открыть, найти и пользоваться, употреблять то, что Бог готовил. 10 стих. А нам Бог открыл это Духом Своим. Это открыто, но открыто Духом Божьим. Вот почему я еще говорю о роли Духа Святого в исполнении своем призвании. Нам открыл это Духом Божьим Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божьей. Дух ваш и Дух Божий, который у вас, все проницает вашу ятаную комнату. Бог знает, Дух Божий, Дух, который у вас, который вы приняли, и ваш Дух все это знает. Ага, но ваша голова это не знает. Значит, если это Дух знает, Дух все проникает, и даже ятаную комнату вашу, судьбу вашу проникает. Он знает, какое призвание Бог имеет для вас. Он знает, как вам туда дойти. Он знает, какие сокровища сокрыты у вас. Он знает, какая это тайна, которая заложена у вас. И он знает, какую мудрость проникает, потому что все проникает, как доведет вас туда. Тогда как дойти до этого Духа? Как так работать с Духом, что Он начнет нам это раскрывать? Вот где приходит роль и необходимость крещения Духом Святым и говорения на иных языках. А то мы все с вами думаем, что мы молимся на иных языках только чтобы накачать силу. Помолюсь 2 часа на языках. А потом я буду помазание. Я пойду, тогда я буду возлагать руки, и тогда буду падать. Ерунда все. Дескиса. Конечно, когда вы молитесь на иных языках, потому что написано, что кто молится на иных языках, тоже назидает себя. Так что помазание тоже приходит. Но кроме того, прежде всего, Дух Святой предназначен, приходит, чтобы вымолить всю тайну о вас, которая в Боге закрыта и в вас заложена, чтобы все это вымолить на языках. То, что вы не знаете, поэтому нам и непонятно, потому что тайны говорит. А потом второй роль, Он приходит, Он в нас молится, чтобы открыть нам тайную премудрость и сокровища, которые в нас заложены.
Давайте прочтем дальше, вы поймете это скоро. 11 стих. Ибо кто из людей знает, что в человеке? То есть вы человек, я человек. Вас, что значит, что в человеке? Часто мы думаем, что в человеке. Все разные мысли, которые в нем никто не знает. Все разные грязи, которые в нем. Не думайте в этом направлении пока. Может быть так тоже. Но я имею направление дары и призвания. Кто из людей знает то, что Бог заложил уже в нем? Кто из людей знает то, что Господь уже закладывал в нем? Кто из людей знает какое призвание, какое дары, какое будущее и какое место царствования Бог заложил в человеке? Никто не знает. Но кроме духа человека. Не надо грязи искать теперь, а призвание надо. 11 стих. Ибо кто из людей знает, что в человеке, кроме духа человеческого, живущего в нем, он знает то закрытую, который Господь закрыл в вас. Он знает то тайную, которую Господь спрятал в вас. Ваш дух и дух Божий это знает. Так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. То есть в каждом человеке закрыто столько, что достаточно для него, чтобы он господствовал и господствовал. Но вы это не знаете. Вы стараетесь что-то там, пробуете там. Но кто-то же у вас есть, кто это все знает. Многие из нас, мы даже молимся на языке, по часам нисколько, и все равно не знаем. Потому что то, что открывается в нашем духе, наш разум все равно так и не подхватывает, потому что мы не развиты разум. Помните, понедельник, вторник, потому что разум не в состоянии понять то, что творится в духе. Поэтому мы не можем открыть твои сокровища мудрости. Но мы приняли не духа мира этого, а духа от Бога. That дарованное нам от Бога. Так что, когда вы читаете это стих, что кто знает, что в человеке, кроме духа человека, который в нем, дух все пронизает. И речь не идет о том, что кто знает, какой грех ты делаешь в комнате, когда никто не видит. Речь не об этом не идет. Речь идет о том, кто знает дарованное человеку, кроме духа человека, который в нем. И мой дух не может знать то, что даровано тебе. Поэтому тебе надо иметь твой дух. И мне у меня тоже есть мой дух. Потому что в каждом человеке Бог это сокровище закрыл. Каждому индивидууму и каждому человеку Бог дал духа своего. Чтобы дух его мог ему открывать сокровище, которое в нем, в его судьбе заложено. Чтобы нам знать. Поэтому мы приняли духа, не духа мира сего, но мы приняли духа Бога, духа Божьего. Чтобы нам знать дарован сил какой. Бог все знает обо мне. Мысли Бога обо мне все известно Духу Святому, потому что Дух Божий также проникает в глубины сердца Бога. Бог знает все о моей будущем, о моей жизни. Мой Дух тоже знает о моей жизни. Мой Дух знает о моей жизни. А Дух Божий знает еще все мысли Бога. Божьи мысли. Поэтому Дух Божий приходит к моему Духу внутри себя. Дух Божий пришел к моему Духу внутри и начинает не только моей жизни. Не только мой дух знает всем обо мне теперь. Знаете, что все, что касается вашей жизни, ваш дух знает. Но ваша душа не все помнит. Ваша душа не все знает. Допустим, все то, что случилось за вашу жизнь, вся эта информация хранится у вас все равно. Хотя вы уже забыли. Каким вы были 5 лет, когда вам было 5 лет, вы не помните. Это ваш мозг не вспомнит. А вся эта информация все еще держится в вашем духе. Так что все есть в вашем духе. И наш дух человека знает все о нем и все проникает. Но Дух Божий тоже знает все в сердце Бога и все проникает. Поэтому, когда каждый из нас принимает Духа Божьего, Дух Божий приходит к нам, чтобы явить в сердце Бога о нас, о моем призвании. Вот то сокрытое, которое не пришло никому на ухо и никакой глаз о моей жизни. Никто не видел. Дух Божий знает. И Он общается с моим духом. Они общаются. Они притираются и дают моему духу все информации о моей жизни. Вот почему нужно было говорить на иных языках. Когда мы молимся на иных языках, я все информации, которые Дух Святой закладывает в моем сердце, я вымаливаю свою тайную судьбу. Все заложено в себе, я вымаливаю Богу. Я исполняю и провозглашаю перед Богом то, что должно произойти в моей жизни. Я свою судьбу. Помните,
6 stихе написано, ми проповедуем мудрост между совершенными, и что эта мудрост не мудрость века сего. И в 7 стихе, 2 глава 1 Коринфянам, написано, что вот эта мудрость, о котором речь идет, та мудрость, которая закрыта в нас с самого начала. Это тайная мудрость, сокровенная мудрость. Видите, тайный. Я еще кое-что вам скажу о тайнах. Все ваша жизнь это тайна. Есть тайны в вашей жизни. Это то, что глаза не видели. Ваша судьба, допустим, кто из вас знает, когда он умрет, в каком возрасте, что у него удастся сделать. Это тайна все, но которое Богу уже известно. И вашему духу тоже в общении с Духом Святым. Поэтому, когда ваш дух с Духом Святым общается, все может быть открыто вам. Потому что Дух Святой знает все глубины Божьего сердца. Но не это самое главное. Но самое главное, о чем речь, Бог знает, как тебе конкретно состояться. Бог знает, допустим, у тебя сейчас какое решение принять, какой бизнес мне пойти, что мне делать первый. Бог-то все знает. И мы молимся. Дух Святой открывает это твоему духу, и он тебе говорит, вот такой бизнес, вот туда сначала шаг делать. Но ты не можешь это знать. Поэтому мы развиваем свой дух. Мы молимся в Духе, а потом душа. И чтобы наша душа могла быть способна принять та информация, которая поступает в наш дух, о наше будущее. Поэтому мы начинаем автоматически делать правильные шаги, правильные решения, правильные поступки. И начинаем идти, иногда мы понимаем это, и мы должны это понять. Бог хочет, чтобы мы это поняли. Чтобы мы, по крайней мере, наша душа уловила это. Но потому что наши души не подготовлены, многие из нас не развивали себя, душу свою, разума не приобрели, мы не понимаем, в чем речь. Мы начали всего пустота и все. Нету мудрости без разумения. Я вам покажу еще одно место Писания, чтобы вы... Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам 14 глава, 2 стих. 1 Коринфянам 14, 2. Ибо кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу, потому что никто не понимает его, он тайный, говорит духом. Духом говорит. Это дух его, все тайны, которые заложены у вас. Когда вы говорите на иных языках, эти тайны же закрыты у вас. Вы говорите эти тайны обратно, которые Господь изначально заложил у вас, которые никому не известно, которые ни вам не известно, никому. Вы же не знаете это все. Но когда вы говорите на иных языках, Дух Святой открывает вашему духу, и вы духом молитесь об этих тайнах. Написано, что тайна, премудрость, которая закрыта в нас, призвание наше, судьба наша, то, что должно привести нас к славе, все это сокрыто в нас, все это тайна, это есть тайна. Вот это есть те тайны, которые Дух Божий, который дан нам, предназначен, чтобы высвобождать. Многие из вас, вы никогда не состоитесь в жизни, и не состоялись до сих пор, потому что вы не практиковали то, чтобы сначала построить в духовном мире, высвобождать языками в духовном мире всю свою судьбу. Сначала вы конструируете, вы строите свою судьбу, и вы пролагаете свободу, дорогу себе же. На иных языках, когда вы молитесь, тем больше вы молитесь, тем больше, потому что все, что мы имеем физически, это сначала происходит духовно. Поэтому мы имеем преимущество, которое мир не имеет. Мир может только действовать и двигаться на уровне разума. Они могут развить разум до максимума, у них получается. Потому что это тоже оружие Божье. Но мы еще имеем превосходство. И мы можем в точности исполнять свою судьбу. По точности промолить свою жизнь без ошибок. Потому что все эти тайны закрыты в нас, заложены в нас. Мы проповедуем премудрость Божью, тайную. Эти тайны в нас, то, что глаз не видел, то, что не пришло на ухо, это о нас, обо мне. Все это заложено во мне. Но я-то не знаю, но мой дух все знает. Кто знает дух человека? Но жизнь человека и даровано от Бога. Кто знает, кроме духа человека? Поэтому все даровано мне от Бога. Я-то не знаю. Поэтому Дух Святой мне дано, который знает сердце Бога. Мой дух с ним общается. Нам дано язык, потому что если эти тайны были понятны мне, моя голова без ума сошла. Поэтому это тайны, которые в сердце Бога запрятаны. Я не мог знать, а что в голове. В голове только то, что вы уже выучили. А то, что запрятано во мне, это уже в Боге. Поэтому оно должно идти из духа. Потом в знание войти. Но где-то на земле уже все есть. В знании, где-то запрашено и так далее. Поэтому, когда эти знания, я приобретаю знания, Бог мне дает знать. И закладывается в моей судьбе, мое сердце тянется
Уже тем призванию, которое у меня есть. Я приобретал в этом направлении знание Божье. И поэтому мой дух, мой разум могут взаимодействовать. Мой разум всегда будет понимать все то, что мой дух пытается говорить. И все информации, которые приходят из моего духа, потому что моя голова готова знаниями, потому что моя голова подготовлена, и я знаю, о чем речь. И я сразу знаю, что делать, куда идти, как поступать. Я понимаю, что делать и так далее. Потому что моя голова подготовлена.